Я сегодня хочу рассказать об одной национальной русской особенности, которая, наверное, уже стала национальной русской идеей. Это такой навык, который мы выработали, живя здесь, возрождаться как птица Феникс. Потому что, начиная с 1998 года, мы проживаем кризис за кризис. И я обнаружила одну закономерность, которой хочу сегодня поделиться с вами. Жизнь можно жить из точки А в точку Б. И нас всех учат, что нужно ставить себе цели и достигать их. Но когда я живу в России, я вижу, что жизнь – это какой-то цикл. И в этом цикле есть времена года как будто бы. Есть весна, есть лето, есть осень и есть зима. Это тот цикл, который у нас есть в природе. И я, как женщина, которая живет в России, понимаю, что в моей жизни эти циклы всегда разные. В отношениях с мужем у меня может быть весна, а в бизнесе вдруг наступила лютая осень или, может быть, даже зима. И вы знаете, если вы сейчас попробуете приложить это к себе, то вы точно увидите, что эта закономерность есть в вашей жизни. Всегда есть весна. Это время, когда все расцветает, когда очень много энергии, очень много планов, очень много желаний. И после этого наступает лето. Это такая страда, когда мы начинаем много делать, мы планируем, мы взаимодействуем с другими людьми. И потом обязательно приходит осень. В это время мы подводим итоги, мы разбираем, что нужно оставить, что можно использовать прямо сейчас, а что уже точно не работает. И после этого всегда бывает зима. Это такое время, когда ничего не происходит, когда мы подвели итоги, но новое еще не началось. И вот в этой зиме мы можем отдохнуть, налить себе чашечку чая и просто насладиться тем, что можно ничего не делать. И самое интересное, что любое событие или любая потеря в жизни человека – это всегда внезапная смерть. И наступает зима. И, наверное, самое сложное в России – то, что эта зима наступает тогда, когда кажется, что жаркое лето. Без этой смерти, без этого обновления ничего бы не происходило. Так же, как мать, которая сегодня должна умереть, чтобы завтра ее ребенок научился есть сам из ложечки или сам ходить, а также и мы с вами в жизни каждый день умираем для того, чтобы сегодняшние мы были абсолютно другими, которые способны проживать то, что происходит сейчас. И это совсем не те люди, которыми мы были вчера. И сейчас каждый из нас проживает вот такую зиму. И, конечно, хочется замереть, хочется вообще ничего не делать, хочется остановиться, хочется закрыть глаза и спрятаться. Но, наверное, можно сделать шаг назад и сделать себе осень, разобрать, что у меня есть, чему я научился, какие у меня есть сильные стороны, какая у меня есть поддержка, какое есть у меня окружение. Когда происходит какая-то очень сильная потеря или какое-то очень сильное изменение, я делаю шаг назад, я сажусь и разбираю, что у меня осталось. И я была в Грузии, и одна пожилая женщина, я зашла на кухню, и она выбрасывает хачапури, я говорю, что случилось? Она говорит, они подгорели, и она достает катку, насыпает муку и говорит, а теперь будем делать новые. Так вот, весна наступает не тогда, когда мы с вами думаем, что пора начинаться чему-то новому, а тогда, когда у нас внутри снова появляется радость и желание делать, и действовать, и вообще жить это новое. И я всем желаю сегодня, чтобы каждый из вас прожил, может быть, свою маленькую зиму с близкими людьми, закутавшись в теплый плед, потому что тогда обязательно придет весна, и русская птица Феникс или жар-птица расправит крылья, и мы все точно полетим. И солнце за окном нас уже зовет. Спасибо вам огромное. Вот такие мы здесь птицы Фениксы все в России.